Слышишь, тихо-тихо крадется сказка на наш подоконник. Закрывай глазки, устраивайся поудобнее. Сегодня папа Колючка расскажет историю о том, что мечты всегда сбываются. Особенно если твой подоконник очень сильно ждет чего-то. В то утро наш рижский подоконник гудел, как встревоженный улей. А все потому, что хозяйка с самого раннего утра произнесла одно волшебное, теплое слово — дача. А кактусята-то знали, что эта самая дача находится у самого синего моря. Начались веселые сборы. Хозяйка бережно паковала горшки в большие картонные коробки. Кактусята в панике и восторге выглядывали из-под упаковочной бумаги. Вокруг стоял невероятный шум, шуршали газеты, а скотч делал громкое вжик, вжик. Маленькая Машуля изо всех сил дергала папу Колючку за самую длинную иголку. Пап Колюч, а мы куда? А что такое дача? А море? Море какое? Оно большое? Синее-синее. Оно шумит? Оно мокрое? Пап Колюч, ну расскажи. Но коробку закрыли, и кактусята отправились в путь. И вот, ура! Приехали! Хозяйка достала малышей и бережно выставила их на абсолютно новый, широкий, пахнущий деревом дачный подоконник. Все кактусята медленно, затаив дыхание, повернулись к огромному стеклу. А там, прямо за окном, простиралось бескрайнее, сверкающее синее море. Белые чайки кружились в вышине, а полуденное солнце пускало по воде миллионы золотых и серебряных бликов. На подоконнике воцарилась оглушительная тишина. Было слышно только, как за окном мерно нарастает рокот настоящих волн. Ух. Все кактусята синхронно и восхищенно выдохнули. Ах! Первым, как всегда, пришел в себя веселый Дивун. Он подпрыгнул в своем горшке и заорал на весь дом. Ого-го-го! Это что? Это сколько же там воды? Хозяйка что, решила нас всех затопить? Машуля, наоборот, совсем не испугалась. Она буквально прилипла маленьким зеленым носом к стеклу. Ее глаза стали круглыми, как два чайных блюдца, и она прошептала: «Папа Колюч, так вот ты какое!
Море, оно бесконечное. Крепыш Даган, решив не терять времени, сразу подставил свои бока ласковым лучам. Он зажмурился от удовольствия и крикнул пролетающей мимо чайке: «Эй, пернатая, солнце мне добавь, ведь для здоровья и крепких иголок наши лучшие друзья — это солнце, свежий воздух и чистая вода». Сашка в это время пытался заняться математикой. Он сосредоточенно смотрел на прибой. Одна волна бежит, две волны, три. Ой, сбился. Их тут больше 1000. Витька, не снимая своего космического дуршлага, уже вовсю крутил картонную втулку телескоп. «Вижу на горизонте большой корабль. Наверное, на нем плывут отважные кактусы-путешественники». И только трусишка Бизон в панике пытался закопаться поглубже в землю и спрятаться за пушистый горшок с геранью. Ой, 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 оно же шевелится, оно двигается, оно живое. Спасите, оно сейчас зальет наш подоконник. Машуля, даже не отлипая от стекла, глубоко вдохнула свежий ветерок, который пробивался сквозь приоткрытую створку. «Нет, Бизон, не бойся, оно пахнет солью и свободой. Папка Люсь, я, кажется, все поняла. Море — это когда твое сердце внутри становится большим-большим, чтобы уместить всю эту красоту. Но море, оно ведь с характером. Ближе к сонной сиесте небо над побережьем внезапно потемнело. Налетели свинцовые тучи, ветер усилился, и начался настоящий грозный шторм. Огромные пенистые волны с грохотом бились о берег. Загремел далекий гром, зашумел сильный, суровый прибой. Все кактусята не на шутку перепугались и прижались друг к другу. Все, кроме бесстрашной Машули. «Ого!» — затрепетал Дивун. «Кажется, наше море сломалось. Оно ужасно злится». «Я же говорил!» — дрожащим голосом пищал Бизон. «Воды слишком много. Сейчас нас смоет». Машуля, наоборот, восторженно захлопала в ладоши. «Да вы посмотрите же! Оно не злится, оно живое, оно разное, оно бывает тихим и ласковым, а бывает сильным и могучим.
как музыка, как сама жизнь. Пап Колюч, это же самое красивое и величественное, что я видела в своей жизни. К вечеру шторм, как по волшебству, утих. Небо очистилось, и начался потрясающий дачный закат. Солнце медленно тонуло в воде, окрашивая все море в нежные розово-персиковые тона. Все кактусята устали от эмоций. Они уселись в один дружный ряд на подоконнике и молча смотрели на розовые волны. Машуля сидела в самом центре, нежно обнимая свой горшочек. За окном тихо и успокаивающе шуршал сонный прибой, толкая галечку вперед и назад. Спасибо тебе, море, что ты есть, сонно прошептала Машуля, закрывая глазки. И тебе спасибо, папа Колюч, за то, что сначала рассказал про него в Риге, а теперь показал здесь. Дивун, глядя на засыпающую Машулю, тихо-тихо, почти шепотом, без своего привычного крика, произнес: «Ого! Ради такого фантастического вида я, пожалуй, готов даже поливаться реже, чтобы море не растратить». Папа Колючка обнял малышей своими теплыми тенями и подумал: то лето на даче запомнили абсолютно все, потому что иногда, чтобы понять и чувствовать что-то по-настоящему большое, нужно просто вместе посмотреть в одно окно. Машуля свое море нашла. А вы, мои дорогие дружочки, нашли свое? Спите и вы, мои дорогие друзья. Пусть вам приснится теплый песочек, розовая волна и добрые чайки. До скорой встречи, спокойной ночи, пока-пока.